Часть 7. Георгий Победоносец и Дмитрий Солунский освобождают из плена. Причащайтесь почаще, чтобы не было нареканий, причащайтесь в разных храмах, чтобы не мелькали. Поубивали своих детей в утробе и позаводили собак и кошек. Жиды, когда отошли от Бога, приносили жертву Лааму, бесу. Бросали детей в огненные жерла, свирели трубы, заглушали крики матерей. Если хотите что-то спросить, сначала скажите: «Господи, помоги». Он прежде вашего прошения все знает. В воскресенье причаститесь, а в понедельник начинайте новое дело, призвав ангела-хранителя, и чего не попросите, будет. Крест не снимайте до самой могилы. Кто дьяволу служил, не может находиться в храме. Кто переселивает себя, Господь помогает ему. Кто находит двери в храм по своему размышлению, выше всех становится у Господа. Еще больше святых непрославленных, чем прославленных. Чего не ожидаешь, бывает. Вся Болгария крестилась за один раз, и Господь спас страну. Святые отцы никогда не торопились, а мы ничего не успеваем. Море примет первоначальный вид, станет горячее, и будет смрад. Господа никто ожидать не будет. Восстанет народ на народ, нет семейной любви, ни родственной, ни между людьми, погибает мир от чревоугодия и денег. Все больше и больше угасает любовь и немощь у людей. Терпите болезни. Кого люблю, того наказываю. У кого на руках умирает отец или мать, на весь дом сходит Божья благодать, и ни в чем нет нужды. Надеющийся на богатство пожнет тление. Удаляйтесь от комфорта, прелесть мира. Храмы, которые не за трудовые копейки строили, взорвали. Храма нет, а колокольня стоит, потому что на трудовые копейки строилась. Берегите время, дни лукавы. Равнопосланные Кирилл и Мефодий, учители славянские, по благодати Божией создали азбуку, дают помощь учащимся и студентам. Когда добавляете к просьбе «Дай, Господи», насколько это полезно, невозможно. Всегда добавляйте к просьбе «Дай, Господи», насколько это полезно, невозможно человека переделать. Не спешите резаться, говорите: «Продли, Господи, жизнь мою ради покаяния». Сначала причаститесь, и если ухудшится здоровье, то идите к врачу, и врач от Бога. До конца не знаем строения человека, знаем, есть любовь, но, разрезая сердце, не находит хирург. Знаем, есть ум, но, вскрывая мозг, его не находит. Душа выходит через темечко, и человек, то есть покойник, становится легче на 8-12 грамм. Спасение в заповедях Божьих. Если есть страх Божий, то человек боится сделать грех. Мы находимся между небом и адом, и все записывается. Бойтесь произносить праздное слово. Сразу накладывайте крестное знамение и говорите: «Господи, огради меня». Когда мы угождаем Господу, Он посылает радость в тихом, мирном состоянии. Человек будет судиться за свободную свою волю. Кто не познал меня на земле, тот познает меня в огне. Больше всего бес не переносит покаяния. Приветствуйте, когда в дом заходите: «Христос воскресе». Все меньше и меньше так приветствуют, со стороны благородно выглядит. Он удаляется, проклят, от этой молитвы. Не вздумайте мстить обидчикам, они слепые и не ведают, что творят. Не имеете права говорить о недостатках родителей. Терпите и молитесь. Кто здесь на земле богатеет, от тления пожнет тление. Кто приобретает добро, кончина легкая. Как засыпает, у грешника кончина болезненная. Лучше туда не попадать. Это конец. Ложь сверху донизу. Развращенность будет доходить, что управитель откажется от управления. Ей яд будет убивать людей постепенно. И останется только третья часть. Человек будет ценнее золота, а муж ценнее золота Офирского, которое завозилось из Африки Соломону один раз в 5 лет. Царедворец разделил имение между детьми. Последний сын отказался и объявил, что пойдет в монастырь. Ушел молиться в пустыню. Отец пошел искать его.
Сын объяснил отцу о смысле жизни, и его коснулась благодать. Когда вернулся домой, то объявил своим детям, что они негодны быть ему слугами, то есть последнему сыну. Не судите, да не судимы будете. Сегодня один человек, завтра другой. Приступайте к разговору, прочитав 50 раз ангелу-хранителю, и узнаете человека. Весь народ ищет комфорта, и где слаще, и получше, но не Бога. Выйдет магма из земли и моря, и море станет горячим. По нему не смогут передвигаться, Америка уйдет под воду. Если человек умирает по пути в храм, идет беспрепятственно в Царство Небесное, все грехи его прощаются. Все, кто умер в храме здесь, в Царстве Небесном, так как были по направлению к Богу. Кто читает 50 раз ангелу-хранителю, что воин в кольчуге. На одном долларе написано «Я твой Бог». Все, кто попадает на операционный стол, заказывайте молебен святителю Луки, архиепископу Симферопольскому, и будет помощь. Со службы шел и студентам читал лекции. Никогда не готовился, шел и от Бога читал. Как помыслы приходят, чаще креститесь. Вычитывание монашеского правила – это читать древнюю Иисусову молитву. По мере добра будет отмерена радость в Царстве Небесном. Мы бескровные мученики. Россия не вела захватнических войн, только освободительные и оборонительные. Иностранец шляпу снимал перед червонцем. Началось вольнодумство от избытка. Началось безумство. Всю святыню скупили и переправили на Русь. Когда начинаем отмаливаться, готовь душу к искушениям. Один праведник перевесит весь мир, если поставить на весы. Нигде не останется православной веры на земле, только в средней полосе России. Жизнь дана, чтобы приобрести вечность. 333 тысячи миллиардов мира, которая должна наполниться святыми. За каждую душу идет борьба. Считайтесь со временем, жизнь некогда. Живем в последнее время. Если плода не приносит смоковница, Господь посекает. Если просить продлить жизнь за детей и за дела, закопают сразу. Молодые умирают, не приносят плода, а старуха вымалывает всех близких и скрипит. Енох был взят на небо, потому что всегда славил Бога. Как проснулись и сказали: «Господи, благослови», и рвутся сети вражи. Богу кадят из рук кадила, а бесам из уст курение. Царь со своей семьей много потерпел. Помазанник на царство – это благословение Божие. Сейчас и земля не родит таких. Когда наполнится чаша страданий, тогда Господь спасет Россию. Послушников много, а спасается мало. Лучше меньше знать да делать, чем много да не делать. Он называется Великого Совета Ангел. Только в средней полосе России будет православная вера. Радуйтесь, что вы православные. Дивен Бог во святых своих. Через святых Господь предсказал, что погибнет город, если не покаяться. И все на 3 дня наложили строгий пост. Нашла туча и отошла в лес, и пошли из нее камни, и весь лес был поломан. Праведник умолил Господа и спас город. Небо повелевает, земля исполняет. Здесь как гости, там Отечество наше. Туда стремитесь, жизнь там вечна. Век тут называется 8-м днем. Господь прославит Россию больше, чем при царе. Вся Европа встанет перед Россией на колени. Поймут, что спасение только из России. Тайна милостыня из ада выручает. В древности ночью творили тайную милостыню. Писали тайны милостыни, жертвовали нуждающимся. Если говорить о своих молитвенных подвигах, враг обкрадывает. Нужно делать все в тайне. Курцам будет наказание в потустороннем мире. Перед ними будет стоять таз, полный лягушек. Они будут их отрыгивать, пока не наполнится таз. Затем снова есть.
За дымом не увидит Господа. Приучайте детей к труду. Праздность – мать всех зол. Лучше здесь потерпеть и покаяться, и разбить младенца о камень. Младенцы, не укоренившиеся грехи, камень Господь. Почему мало спасающихся? Земли много, а золота в ней мало. Дети, зачатые в пост, имеют недостатки и неуправляемые. Надо хранить среду, пятницу, воскресенье и праздники. А в последнем времени от добавок дойдет человек до роста 1,5 метра, и ликом будет неприятнее. В большие праздники Господь останавливает немного времени. Бедствие на земле, потому что не молится, чтобы спасались немолящиеся, и многие взмолились. Придут на землю Енох, Илья и Иоанн Богослов, будут вести проповедь и примут смерть от Антихриста. Люди будут радоваться, поздравлять друг друга, подарки дарить. И через 3 дня у всех на глазах воскреснут. Все увидят, будут показывать по телевизору. И дверь покаяния закроется. На всех языках написано, а на русском нет. Ненавидит русский язык. Слово «кей» больше слышно, а Русь родина нет. Держитесь старины. Завтра умирать, а сегодня венчаться. Просите, Господи, ответь мне через этого священника, Господь ответит. И какой бы ни был он служитель алтаря, если бы видели, какой пламень бушует в алтаре, то поверили, это скрыто, должны верить. Святитель московский Петр, когда несли Петра к погребению, народ пришел проводить святителя. Он встал, содра и всех благословил, и опять лег. Нет ему ничего невозможного. Враг ожидает время, когда вы охладеете в молитве, и тогда все силы навалятся на вас. Как случился грех младенца разбить о камень, если помедлить, укореняется, тогда тяжело отмалывается. Да воскреснет Бог, расточатся враги Его. Перед сном крестите постель и ложитесь. Призвав ангела-хранителя, сила молитвы перетянет весь грешный мир. В табак мешает наркотик, чтобы не бросили курить. Все на деньгах. Бес матерится в храме, потому что нет ни одного человека, который не матерился бы. Никто не кается в этом. Просите не дипломов, а мозгов у Господа. Если ума нет, зачем диплом? У Иосифа Волоцкого просите рассуждения. Не ленитесь делать добрые дела, собирайте в обители картошку, и весь год будут благодарить вас за труды, плоды. Для чрева и ночью очередь займем, а как для Бога нерадение, кое-как. Если Господь не сократил тех дней, то не спаслась бы никакая плоть. Вся земля покрыта окурками и матом, вода исчезает, солнце не так стало светить. Болезни – это невенчанные браки. Беззакония начинаются в посты, в праздники. Надо часто причащаться, и ребенок будет крепкий. Когда люди ходят в храм, причащаются часто, то жить не могут друг без друга, живут душа в душу. Просите, Господи, прости мне все мои грехи, которые не помню, которые не считаю за грехи, и все от юности моей. Записывайте грехи. Колокола царских времен имеют целебную силу. 40 сороков было храмов в Москве, 1600. Когда звонили в колокола, то чума и холера обходили всю Москву. Сейчас земля покрыта матом и окурками. Какие мы такие правители? В последнее время бесы будут являться инопланетянами на кораблях. Прилетели с Марса, с Венеры, будут брать ложью гипнозом. Люди будут поздравлять друг друга. Он явится в новостях, будет говорить на всех языках, будет такое приспособление. Тех, кому Бог предопределил, тот спасется. Кому не спастись, будет обольщен.
До порта Енисейска будет идти первый эшелон, потом в Сибирь. Два последних эшелона не дойдут. Как ангел-хранитель разбудил на молитву, вскакивайте, как пружина, иначе уложит. Имейте при себе святую воду, умойтесь и прочитайте 50 раз ангелу-хранителю, и перекреститесь, когда встаете. Старцы говорили царю Петру: не делай этого окна, грязь пошла из Европы, старухи красят губы. Умирал подвижник от оружия нечестивца и сказал ему: брат, покайся, и не находил покоя всю жизнь после. Давило это. И стал святым. Лампада сама зажигалась, когда отмолил свои грехи. Неграмотный мужик не знал сопромат, но дворцы строил, потому что был в Боге. Решайте вопросы без детей, бойтесь говорить на них плохие слова. Родительское благословение на уровне Божьего. Хазары потомки тех, кому Господь говорил: отец ваш дьявол. Святослав стер их, это государство, навсегда. Хазария была между Россией и Византией. Святослав расчистил дорогу к православной Византии. Каину положил Господь на чело печать. Он воззвал Господа, и Господь скрыл печать. Если убил и отмолил грех, и прощен грех, то будет убит тоже. Хотя и снята была с Каина печать, радостью ходит от человека. Он непрекаянный, и пошел он стеня и трясяся. От него пошло поколение канониты, оттавили сыны Божии. И запретил им Господь соединяться. Они знали, что нет Божьего благословения. Они придумывали танцы, красились, завлекали юношей, и те женились, искажался род человеческий, рождались уроды, и был этот период длительный. Были воины, челюсть вытянута, как у животных. Они ели мясо, а тавили не ели. Хватит трудиться для чрева, потрудитесь Господу. Враги наступают. Молился Господу, говорил Суворов. Поэтому Господь и помогал, что Русь была в Боге. Враги наступают. Молимся Господу, говорил Суворов. Поэтому Господь и помогал, что Русь была в Боге. Хам проклят. Негры — невыносимый народ. Евреев поселились неграми, и те сбежали. Негры невыносимо, а жиды еще невыносимее, поэтому их и выдворяли. Когда военные действия, легко попасть в Царство Небесное. Пришел мужик в лавру, весь светится, его спрашивают: где ты молишься? У меня много детишек, я молюсь у коровы, когда за ней ухаживаю. Не по монастырям ездите, где лучше, а ищите Бога. Человек, который не хочет трудиться, будет лежать. Что лучше, лежать и ходить под себя или работать? Душа бесценна, ей нет цены, поэтому враг восстает. Дома ваши рассоединю, а соединю по духу чужих, и будут как родные. Как только он приближается в образе ангела, душа в смятении. Все дела Сергия Радонежского свидетельствуют о его добре. В смутные времена просили Сергия Радонежского, и он помогал. Попросили его удалить змей от жилья. Он повелел ударить в колокол. Раскачивали язык 4 монаха, чтобы ударить. На 30 километров нет их. Иоанн Грозный, царь, собрал всех оборотней и решил их поджечь. Когда разгорелся огонь, из него полетели сороки, и царь проклял их, сказав: так сороками оставайтесь. В районе 60 километров от Москвы сорок нет, потому что царь был Богу угоден. Один подвижник нес очень высокие труды, подвязаясь в молитве. Ему предложили уйти в затвор. Он отказывался, потому что не был готов. Он еще недостаточно получил благодать и укрепился.
Его уговорили, и он согласился. Через какое-то время братья монастыря беспокоились, что он не берет еду. Открыли его, он лежал полуживой, не мог пошевелиться. Сначала его кормили с ложечки, потом понемногу, затем стал шевелить рукой, затем сам есть. Стал понемногу отходить. Весь монастырь молился за него 3 года. Через 3 года он пришел в себя и рассказал, что ему явился демон в образе Господа, и сказал, что он достиг больших высот. Он поклонился ему, не осенив себя крестным знаменем. Не дай Бог за счет церкви жить или строить дом. Бога не перехитрить. Старец в тюрьме написал на стене: «С Богом и в тюрьме свобода, и на свободе без Бога, как в тюрьме». Если все исполняешь, а одно погрешение, то все вменяется в грех. За каждое праздное слово дадите ответ. Все будет взвешено на весах правосудия. Получишь ни больше, ни меньше. Судья праведный. Прочитай молитву «Отче наш» с слезами на глазах и с сокрушенным сердцем, и сделай поклон. Будет больше, чем ты стоял 2 часа на молитве. В Ветхом Завете месть, в Новом молитесь за враги ваши. Писалось, что 4-месячный плод будет выживать. Невозможно было представить, а сейчас выращивают под колпаками, и апостолы не могли вместить. Кто оставляет все дела и идет в храм, то благословение идет на весь дом. Воздаст Господь в 10 крат. И родство тяжелый крест. Один состоятельный приютил такого, стала деревня гореть. Еродивый вышел и закрыл ставни. И перекинулся огонь через дом. Вся деревня сгорела, остался один дом. Ушел Еродивый утром, никто не видел, и не появлялся там больше. Воспитывать детей, чтобы они страшились слова «наркотик». Старцы говорили, что вся ягода молодежь погибнет от него. Где икона Святой Троицы, благословляется весь дом. Прежде повенчайтесь, а затем все остальное. Дети без венца зачатые семя блуда. Всю жизнь дети будут мучиться. Священники не рукополагают, если родители не венчанные. У всех нечистых раздвоенный язык. Вы в ответе за детей, учите их молиться. Если не давать душе духовной пищи, она заболевает, а от нее и тело. Начинает человек ездить по курортам, а помощи нет. Если найдет дорогу к храму, повезло. Пользуйтесь старинными книгами, Псалтирью, Евангелие. Сейчас пропускают через компьютер, подменяются слова, уходит благодать. Догматы 7 Вселенских соборов остаются в силе, а 8-й не от Бога. Он является в виде ангела света, душа слышит мятежные. Надо креститься. Если не дает креститься, то это демон. Не мстите вашим обидчикам. У меня суд, я воздам, говорит Господь. К этому человеку расположение общаться. У него мирный, тихий голос. Вот чем надо украшать себя. Не у зеркал стоять и оскорблять Творца своими красками, как будто он чего-то не додал. Прививайте детям постепенно труд. Портим детей, что не заставляем трудиться. Разложили людей общим котлом, не приучены к труду. Кто работает и не работает, одинаково получают. Адам трудился в раю, Господь велел уделывать рай. После причастия курите, изгоняйте дух святаго. Сейчас труднее бросить, чем раньше. Вводятся наркотические вещества. Бог смотрит, как мы сопротивляемся. До последнего вздоха ловит дьявол. Спасайтесь причастием и литургией. Ничем ее не заменишь. Жив человек. Не останется, если увидит Бога. Раньше много людей знали псалтирь на память. Сейчас единицы. Благодать уходит все больше и больше. Кто часто читает, в того заходит благодать. 20 москвичей прислали 20 записочек с просьбой молитвы своих детей, которые служили в Афганистане. И они пришли, не получив ни одного ранения, все живы, а местные жители нет, и получили своих детей в цинковых гробах. Архистратик Михаил сказал с кротостью дьяволу: «Да запретит тебе Господь, когда тот хотел
обожить тело Моисея, чтобы ему поклонялись как Богу. Живите одним днем, ложитесь и поднимайтесь с Богом.